Всем привет! Лодочный мотор Yamaha 6. Привезен вот в таком состоянии. Тут сломано. Втулки разбиты. Пошевели. Втулки румпеля разбиты. В редукторе вода. Блок перегрет. Оттенок краски изменился, потемнел от перегрева. Зазор свечи. Свечи сразу заменили. Новые свечи. Сейчас запустим. Мотор привезли укоротить. Также сварить антикавитационную пластину. Может быть, увеличить мощность до 8 сил. Давай. Шнурок же еще короткий у него, да? Очень короткий шнурок. Все, вот такой. Охлаждение идет, контролька работает и пропадает. И с отверстия идет пар. Мотор начинает греться. Греется вот эта часть. Хотя здесь всегда должна быть холодная. Вот он такой потемневший от перегрева. 1983 год. Работы с этим мотором, конечно, будет много. Но для начала мы будем снимать редуктор и далее уже разбираться по порядку. Здравствуйте. Да, здравствуйте. А вы моторы на ремонт принимаете? Нет, в этом месяце мы не принимаем. А что так, вы же сейчас не заняты. Вообще-то я занят. Вот, смотрите. Как раз сейчас я открываю новый уровень. Я благодарю спонсора сегодняшнего видео. Игра Викинги. Война кланов. Это мобильная многопользовательская стратегия в реальном времени с более чем 20 миллионами игроков. События происходят в мрачных северных землях, где полевые командиры викингов сражаются за каждый кусочек драгоценной территории. Лично мне эта игра нравится за хорошую графику и прорисованные детали. Все-таки иногда нужно отдыхать от работ. На что я обратил внимание, так это на удобный и интуитивно понятный интерфейс. На какую кнопку нажать уже понятно с первого раза. Да и увлекаясь игрой, особо за этим не следишь и делаешь все на автомате. Беспощадные и увлекательные сражения с реальными игроками со всего мира, постоянные обновления, широкий выбор воинов, наемники, всадники, налетчики, лучницы и многие другие. Создание оружия и снаряжения для своей армии. Я думаю, будет интересно широкой аудитории. Не только мужикам, но и дамам. С радостью сообщаю, что розыгрыши от викингов возвращаются. И мы совместно с создателями игры проводим просто обалденный конкурс. Не упусти шанс выиграть ценные призы. 3 счастливчиков, достигших максимального уровня дворца до конца июня среди остальных участников, получат возможность выиграть MacBook Pro, новенький iPad и клавиатуру к нему, а также iPhone 11 Pro. Стань настоящим про-воином, выиграй ценные призы. Не знаете, как достичь максимального уровня? Переходите по ссылке и напишите Эйнару Мудрому. Он поделится полезными советами и поможет прийти к победе быстрее. Ребята, каждый ваш переход по моим ссылкам в описании позволяет мне развивать мой канал. Поэтому качайте игру именно по моим ссылкам и станьте настоящим героем в мире приключений игры Викингов. Не забудь досмотреть это видео до конца и ищи меня в игре под ником Тахацу 9.8. Вперед! Сняли водяную помпу. Она в хорошем состоянии. Она работала. Но вот здесь присутствует люфт вертикального вала, хоть это не очень видно, хотя видно. Износ втулок вертикального вала. Также люфт грибного вала. Большой люфт. Угу.
Интересно, что на грибном валу присутствует оригинальная заводская ямаховская смазка. Липкая ямаховская смазка. Также биение грибного вала присутствует. Если это будет видно. Разбираем на укорачивание. Нога со шпильками. Проставку мы уже вынули. Поворотный механизм. Сделали 2 залома. Сняли двигатель. На двигателе тоже получился 1 залом. Сняли настроенный выхлоп для того, чтобы его рассверлить. Сняли корпус сальников. Можем посмотреть и заменить нижний сальник коленчатого вала. Но он здесь изношен. И присутствует очень много нагара. Там можно увидеть поршень, но его плохо видно. Система охлаждения не забита. Тоже можно посмотреть. Здесь подача. А верхней втулки нету. 1 втулка только. Вот это прикол. Потеряли 1 втулку. Также сломан механизм блокировки при включении задней передачи. Кстати, вот резьба тоже в таком состоянии. Снимаем обойму грибного вала, и там чистая вода. После снятия обоймы грибного вала вода полилась из-под отверстий пластины основания помпы. Пластину основания помпы тоже будем менять. Скорее всего, она сломается при разборке. А разбирать ее надо, так как придется делать втулки вертикального вала. Эту воду мы сливать не будем. Покажем владельцу. Он сейчас приедет. Вынули вертикальный вал из редуктора. И в том месте, где работают сальники, обнаружились такие порезы. Это кто-то пытался менять сальники без снятия вертикального вала. А так, в принципе, сам вал не пострадал. Иногда даже стачивает вал, если он работает без масла. И если менять втулки, то это не поможет. Вал все равно будет люфтить, так как нарушается диаметр. Показали это владельцу. В идеале здесь требуется замена вертикального вала полностью. Но владелец просит сделать все как можно дешевле, поэтому попросил наплавить эти риски аргоновой сваркой. Мы наплавим, обработаем на токарном станке, шлифанем и посмотрим, что будет. Мы так никогда не делаем, делается только на страх и риск владельца. Вал мы восстановили, наплавили, обработали. Сколько проработает этот вал, на этот вопрос мы ответить не можем. И, конечно же, гарантии на такую работу дать тоже мы не можем. Также вал был укорочен и были нарезаны новые шлицы. Это вал уже короткий. Восстановили антикавитационную пластину. Также восстановили и верхнюю пластину. Эстетический вид никого не волнует, владельца тоже не волнует. Ну, посмотрим, может, покрасим, как решит владелец. Теперь нам необходимо изготовить втулки на грибной вал, она изношена, и втулка на вертикальный вал, который находится там
в редукторе. Мы ее будем оттуда вынимать. Эту втулку мы вынули из обоймы грибного вала. А это корпус сальников, где находятся сами сальники и верхняя втулка вертикального вала. Эти пластины основания помпы на Yamaha 8 часто ломаются, если они закисают во внутренней части. И при попытке ее вынуть из редуктора ломается в самом слабом месте, и данный бочонок со втулкой остается в редукторе. Втулки изготовили. Для установки нижней в корпус редуктора мы используем такую шпильку, и при затягивании гаек эта втулка запрессовывается вовнутрь. А на грибной вал просто забивается в обойму грибного вала. Собираем редуктор с заменой сальников-подшипников. Также нам необходимо укоротить тягу переключения передач. Ну и новая пластина помпы. Теперь нам необходимо выправить грибной вал. Готово. Выхлопную трубу мы рассверлили, зажали ее в токарный станок, и при помощи сверла, по-моему, на 24 мы убрали эту перегородку. Теперь нам требуется рассверлить или заменить эмульсионную трубку, и на этом все. Жиклеры, клапаны, все остается без изменений. Проблема с охлаждением возникала из-за передавливания системы охлаждения выхлопными газами. После сборки двигателя установили все прокладки на герметик, так как поверхности были повреждены коррозией. Итоговая стоимость ремонта получилась 30 тысяч рублей. Мотор готов. Сделали все, что было оговорено. Увеличили мощность до 8 сил. И на этом все.